Шкода Кодиак, 2019 год. Скрипит. В правом нижнем углу лобового стекла уже надоело мне это все дело. Я уже разобрал тут, как можно видеть, полсалона. Искал в том месте. То есть там в принципе ничего нету, там просто герметик, там вот уплотнитель, как шумоизоляция. То есть, ну, уже снял бардачок даже тут, короче, просто вот я уже, блин, не знаю, торпеду сколько готов снимать был. Но прочитал на драйве, там ребята пишут, что, в общем, вот в этом месте, вот этот крючок, не крючок, а ушко, не знаю, как назвать его. Короче, типа в нем вся проблема, фокусировка, приди. Так, и, собственно, здесь где-то вот это, там оно прилеплено. И вот, ну, если, не знаю, слышно будет на видео, не слышно. Я его перемещаю справа налево, слева направо. И вот оно скрипит, зараза. Сейчас попытаюсь показать внутри. Оно выглядит примерно... Давайте с другого ракурса залезу. Вот оно, ушко это само. Вот снизу оно. Вот звук, слушайте внимательно. И вот этот звук, он передается в салон. Такое ощущение, что сверчок сидит где-то под лобовым стеклом. Ой, в общем, не знаю, что я с ним сейчас делаю. Может, залью какой-нибудь хренью, типа антискрипа какого-нибудь, там, не знаю, силикона, еще чего-нибудь. Пытался я вот эту вот часть, подбивал сюда через деревянную хреновину. То есть у меня даже вот маленький герметик лопнул здесь, я его подзамазал. Но ничего не помогло, все равно скрип остался. Вот не знаю, что еще, как его, куда тут можно нагнуть, согнуть, чтобы он сразу не скрипел, блин, а то уже просто бесит, блин. Не могу. Эта часть снимается, ну, жабо, вот это вот очень просто. Самое сложное, это первый раз, когда снимаете, вот эту вот часть вытащить. Ну, вот здесь получается такой пазик, типа под лобовым стеклом. Вот он. То есть то, что вот лобовом, и вот здесь. Я его когда первый раз снял, я просто смазал силиконовой смазкой, аэрозолем, вот эту вот часть. И все снимается достаточно просто. То есть самое сложное это вот это место выдернуть. А так, в принципе, ничего сложного. Ну, короче, не знаю, буду бороться со сверчком, посмотрим. Получится, не получится, но как-то его надо побеждать, потому что это уже достало, блин.